Дорогие братья и сестры во Христе, я раба Божья Анна, проживающая в Подмосковье. 18 на 19 декабря 2020 года я ездила в село Чихачево к батюшке Ионикию на службу вместе со своим сыночком 7-летним. Хочу сказать в защиту батюшки, что это прекрасный батюшка, добрый, честный, что служба прекрасная, такая же. Туда едут обычные, такие же добрые, хорошие люди, которые хотят исповедаться, причаститься. Никого там не удерживают, никого там деньги не вымогают. Там любовь, там люди какие-то другие становятся, не меняются. Мой сын выдержал всю службу и не спал, и был спокойный. И обратно мы приехали домой с таким умиротворением, и еще поедем. Я очень всех прошу, кто меня сейчас слышит, заступитесь за батюшку Ионикия. Это частичка души русской, это маленький островок надежды людям, чтобы укреплять в вере нас, каяться в грехах. Патриарх Кирилл, если вы добрый, милосердный, пожалуйста, остановите это беззаконие, чтобы батюшку Ионикия не трогали больше, оставили его в покое для народа, для деточек наших, чтобы женщины туда ехали со своими детками, исповедовались, причащались. Это же русская душа наша, это частичка любви, частичка чего-то чистого и светлого. Пожалуйста, оставьте батюшку в покое, я вас очень прошу, хватит. Всех обнимаю. Простите меня, пожалуйста, если что-то не так сказала, эмоционально выразилась, вот как могла, от души, от всего сердца. Просто хочу заступиться за батюшку, чтобы его не трогали. Он очень хороший, там хорошо. Пожалуйста, хватит.